За что я люблю театр? Наверное, за то, что здесь могу быть другой. Такой, какой просто нет сил быть вне его. За возможность быть не собой, быть кем-то. При этом не теряя себя. За возможность тебе понять меня, а мне понять тебя. Люблю. За раздвоение, расстроение себя в себе. За возможность прожить множество жизней в одной. Быть такой, какой хотелось бы быть. Люблю играть самого себя. Люблю, когда кто-то играет меня. За то, что здесь можно без всяких ярлыков в большем объеме быть самим собой, чем среди близких и вечно знакомых. Люблю. За людей, неординарность и талант. За то, что нравится удивлять, нравится заставлять думать, нравится встречаться. За свободу, которую он дарит. Становится легче играть в жизни. Как у Шекспира, весь мир театра и люди в нем актеры, и каждый не одну играет роль. За то, что хочется быть опытным игроком. За то, что не краснеешь по пустякам. За